Друзья, всем привет! Сегодня мы с вами приготовим нежнейший, легкий, красивый, вкусный торт, который я назвала клубничный бархат. Он будет состоять из сочных бисквитов красный бархат, легкого клубничного мусса и слоя клубничного конфи. Сделаем торту простое праздничное оформление, подходящее ко многим поводам и без повода. Торт действительно получается бархатным, нежным и легким. Давайте готовить. Приготовление начнем с бисквита красный бархат. Сначала подготовим сухие ингредиенты. Здесь у меня мука, и к ней я сразу добавила разрыхлитель. Также добавляем к ней какао, перемешиваем венчиком, и затем сухие ингредиенты нам нужно просеять. Просеянные ингредиенты еще раз можно перемешать и пока отставить в сторону. Теперь возьмем кефир и добавим к нему краситель. Чтобы бисквит получился именно красным, красителя придется не жалеть. Такая особенность этого бисквита. У меня краситель называется ярко-розовый. Нужно хорошо перемешать краситель с кефиром. Вот так должно получиться. Пока отставляем в сторону. Далее к яйцам нам нужно добавить сахар и хорошо взбить массу на высокой скорости до посветления и увеличения ее в объеме. Бисквит красный бархат я всегда готовлю на сливочном масле. У меня, кстати, на канале есть рецепт торта красный бархат. Но так как в этом торте будет нежный мусс, на этот раз бисквиты я сделала на растительном масле, они получаются нежнее. Итак, когда яйца с сахаром вот так хорошо взбились, добавляем к ним растительное масло, кефир и соду. И хорошо перемешиваем, но уже без миксера, при помощи лопатки или аккуратно венчиком. Масса хорошо и быстро объединяется, и получается вот такая яркая и однородная. И осталось добавить сухие ингредиенты и перемешать. Перемешиваем лопаткой, в самом конце можно несколько раз перемешать венчиком. И в результате должно получиться вот такое красивое однородное тесто без комочков. Оно не сильно густое, на сливочном масле тесто получается гуще. Я выпекала тесто в одной форме, но будет лучше, если выпекать тесто в двух формах или два бисквита по очереди, то есть разделить тесто пополам. Этот бисквит получается очень нежным, и разрезать его на два нужно будет очень аккуратно. Выпекаем бисквит на температуре 160 градусов около 45 минут. Вот таким получается бисквит. Сразу после выпечки он очень-очень нежный, поэтому будьте с ним осторожны. Даем ему полностью остыть и затем осторожно заворачиваем в пленку. И чтобы его было удобно разрезать, его лучше оставить в холодильнике часов на 8. То есть можно его испечь накануне и оставить в холодильнике на ночь. Теперь приготовим клубничный слой и для начала подготовим форму, куда его будем заливать. Это обычное кольцо, дно у которого плотно затянуто пищевой пленкой. И форму нужно установить на ровную подложку. Чтобы пленка лучше приклеивалась к кольцу, ее можно слегка смазывать водой. Теперь готовим клубничный слой. В самом начале нам нужно желатин замочить в холодной воде, хорошо перемешать и пока отставить его в сторону для набухания. Тем временем в небольшой ковш или сотейник нам нужно отправить клубничное пюре, к нему добавить сахар и кукурузный крахмал. Очень хорошо перемешать венчиком и отправить массу на плиту нагреваться до кипения. При этом важно массу постоянно перемешивать венчиком. Клубничное пюре – это обычная клубника, пробитая блендером до однородного состояния. Я использую готовое клубничное пюре. Итак, когда масса дошла до кипения, после кипения провариваем ее примерно 1 минуту. Затем массу снимаем с плиты. Желатин к этому времени вот так хорошо должен набухнуть. Сразу вводим набухший желатин в горячее пюре и тщательно перемешиваем, чтобы желатин в массе полностью разошелся. Должна получиться вот такая однородная масса без комочков желатина. Теперь выливаем получившуюся массу в заранее подготовленную форму, равномерно ее распределяем внутри кольца и убираем в морозилку примерно минут на 20. Примерно через это время масса должна стать вот такой консистенции. Она схватилась, хорошо держит свою форму, но при этом остается гибкой и пластичной. То есть ориентируйтесь больше не по времени, потому что может понадобиться разное время, а именно по текстуре массы. Теперь снимаем кольцо, массу оставляем на пленке и теперь обрежем круг кольцом меньшим на 2 см и затем внутри вырезаем вырубкой сердечко. Я сделала одно сердце внутри, если есть формочки разных размеров, можно сделать несколько сердечек.
Сердечко внутри можно подровнять ножиком, и теперь в таком виде убираем клубничный слой в заморозку. Когда бисквит хорошо охладился, подготовим его для сборки торта. Для этого тоненьким слоем срежем у него верхушку и затем аккуратно разделим на 2 бисквита. Бисквит получается бархатистым, нежным, вкусным. Ну а оттенок красного цвета, который получится, будет во многом зависеть от красителя, который использовали, от его количества. И теперь каждый бисквит нужно обрезать кольцом диаметром на 2 см меньше. Так как торт у меня будет открытый, это я делаю для того, чтобы у бисквиту по краю была не запеченная корочка, а красивый цвет, который у него внутри. И получаются 2 вот таких ровных, одинаковых, красивых бисквита. И можно переходить к приготовлению клубничного мусса. Но перед этим подготовим форму для сборки торта. Торт будет собираться в разъемном кольце. Сначала на подложку кладем первый бисквит, затем вокруг него оборачиваем ацетатную ленту и сверху плотно зажимаем разъемным кольцом, чтобы мусс впоследствии не просачивался. И теперь готовим непосредственно сам мусс. Итак, начнем с того, что желатин замочим в холодной воде, хорошо его перемешаем и отставим его для набухания. Тем временем подготовим сливки. Сливки нам нужно взбить до полувзбитого состояния. Начинаем их взбивать на невысокой скорости миксера и затем постепенно подсыпаем к ним сахарную пудру. Затем можно увеличить скорость до средней и взбивать их до нужного состояния. Сливки должны быть жирностью 33-35%, и для того, чтобы они успешно взбились, они обязательно должны быть хорошо охлажденными. Также я всегда дополнительно охлаждаю чашу для взбивания и венчики миксера. Итак, сливки должны значительно увеличиться в объеме, стать пышными и нежными, но при этом никаких устойчивых пиков у них быть не должно. Вот такая текстура должна получиться у сливок. До момента использования сливки уберем в холодильник, а тем временем нам нужно соединить йогурт и сгущенное молоко комнатной температуры. Я здесь использую натуральный йогурт без добавок, у меня здесь греческий йогурт жирностью 8%. Постарайтесь найти что-то аналогичное. Чем жирность будет выше, тем лучше. Йогурт и сгущенное молоко быстро и легко объединяются, пока их отставим. Далее клубничное пюре помещаем в небольшой ковш и доводим его до кипения. После кипения провариваем его буквально 1 минуту. Затем клубничное пюре снимаем с плиты. Желатин к этому времени вот так хорошо набух. Сразу же вводим набухший желатин в горячее пюре и тщательно перемешиваем, чтобы желатин полностью разошелся в пюре. Когда масса стала однородной, добавляем ее к смеси из йогурта и сгущенного молока и хорошо перемешиваем до однородности. Натуральный клубничный цвет здесь сильно теряется и впоследствии с разбавлением мусса практически исчезает, поэтому по желанию можно добавить 1 маленькую каплю пищевого красителя. И теперь нам осталось эту массу соединить вместе со взбитыми сливками. На момент соединения масса не должна быть горячей, это важно. Нужно, чтобы температура ее не превышала 30 градусов. Но к этому времени масса практически уже и достигает этой температуры. Аккуратно добавляем массу ко взбитым сливкам и при помощи лопатки объединяем массы, и в результате должен получиться однородный красивый мусс, и он очень-очень вкусный. Теперь мусс нужно разделить на 2 равные части и собирать торт. Сразу после приготовления мусс еще очень жидкий, поэтому если где-то кольцо зажали неплотно, он может протечь. Если время позволяет, то можно минут 10 подождать, чтобы мусс начал немного густеть, но при этом его нужно постоянно перемешивать и потом уже собирать торт. Теперь торт нужно убрать в холодильник минут на 15-20, чтобы мусс начал свою стабилизацию, но при этом еще оставался мягким. Также мусс будет вот так слегка подрагивать, и если докоснуться до поверхности, то останется след. Только делайте это где-то с краю, а не по центру, как у меня получилось. Это в дальнейшем скажется на внешнем виде. Теперь достаем из морозилки нашу клубничную заготовку, отделяем ее от пленки и укладываем сверху на мусс и слегка утапливаем легкими придавливающими движениями. Вот таким получается тортик. Ставим его в холодильник на 5-6 часов. За это время мусс окончательно стабилизируется, а клубничный слой разморозится.
После стабилизации торт готов. Посмотрите, каким он получается простым и лаконичным, и при этом красивым и праздничным. Также торт получается очень вкусным и очень-очень нежным. Здесь нежные как сами бисквиты, так и мусс. Посмотрите на текстуру мусса, видно, какой он воздушный. Тортик несложный в приготовлении, и это вполне достойный вариант к череде предстоящих праздников. Друзья, у меня на этом все. Я, как всегда, вас всех благодарю за внимание. Оставайтесь со мной на связи и до новых встреч!